Болгарская сказка «Волк и собака». Много лет стерегла собака овец, а как состарилась и не могла больше так быстро бегать, как раньше, перестали ее овчарой кормить. Собака с голоду еле ноги таскала. Вот как-то раз встретила она волка, рассказала ему обо всем, а тот спрашивает: «Что дашь, если я заставлю овчаров снова тебя кормить?» «Что хочешь, проси, помоги только. Не то с голоду помру». «Ну ладно», — говорит волк, — «я приду к вечеру и утащу овцу. Ты за ней гонись. Я овцу брошу и убегу. Увидят овчары, какую службу ты заслужила, снова тебя кормить станут». Сказано, сделано. Только стало смеркаться, как волк подкрался к овчарне, схватил овцу и потащил ее. Старая собака погналась за волком и скоро назад овцу притащила. Овчары стали снова собаку кормить. Вскоре встретил волк собаку и говорит: «Я свое дело сделал, а ты чем мне отплатишь? Я есть хочу». «Вон в том доме свадьба, — говорит собака, — еды там полным-полно, а гости во дворе пляшут. Войди в дом и ешь, чего душа просит. Только не пей вина, а то быть беде». Волк так и сделал. Прокрался в дом, наелся как следует. Видит, вино стоит. Не утерпел, выпил, развеселился и стал волчьи песни ведь петь, во весь голос выть. Гости услыхали, прибежали в дом, стали волка чем попадя бить. Еле спасся волк, прибежал к собаке и говорит: «Я тебе добрый сделал, а меня из-за тебя поколотили. Хочу с тобой биться». «А собаке что делать?» «Ладно, — говорит, — давай биться». Пошел волк в лес собирать подмогу. Медведицу, бабу Мецу позвал, куму Лисану и кабана. «А собаке кого звать?» Позвала кошку да утку и отправилась на битву с волком. Кошка впереди идет, утка следом переливается, собака сзади шагает. Волк и его дружки врагов уже поджидают. Медведица баба Меца на дерево влезла посмотреть, какое такое войско собака ведет, а те уже близко. Кошка впереди идет, хвостом туда-сюда вертит, а утка крякает: «Кряк, кряк, кряк». Струхнула баба Меца, смелости как не бывало. «Ох, беда, беда, — говорит, — страшно тут оставаться. Кошка-то вон показывает, мы их так посечем, да вот так посечем». А утка поддакивает: «Так, так, так». Спрыгнула медведица с дерева, да наутек. Волк за ней, а другие-то и подавно убежали. Пришла собака со своим войском, ни волка, никого другого, никого нет. А медведица тем временем по полю через рожь, сломя голову, бежит. Тяжелые колесья по спине тук-тук ее хлещут, а ей с перепугу кажется, что это пули свистят. Добежала до лесу и упала ни жива, ни мертва со страху. Ну а волк прямо с горки вниз по осыпи так и покатился. Вслед ему камни стучат, а волку чудится, то собака камнями бросает. И помчался волк без оглядки, бежал, пока с медведицей не столкнулся. Отдышался и говорит: «Вовремя мы с тобой, баба Меца, ноги унесли. Сколько камней они в меня пошвыряли, чуть было совсем не прибили». А медведица в ответ: «Ты лучше меня спроси, что со мной было. Как бежала по ржи, пули градом на меня так и сыпались. Замешкайся я немного, пропала бы». Ну а собака ждала-ждала, видит, не с кем биться, домой вернулась. А волк с той поры в другие леса ушел, в тех местах больше и не показывался.